Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас седьмое путешествие, и сегодня мы перемещаемся в удивительное место. Это музей-заповедник Со, который находится недалеко от Парижа, где познакомимся с творением великого Ленотра. Я передаю с удовольствием слово княгине Марисоль де ла Тортувер, которая является организатором этих встреч наших ландшафтных. И она сама лично выбирает каждое путешествие, подбирает лекторов. Э, Я думаю, что мы передадим ей слово и услышим, кто же сегодня у нас в гостях. Chère Marisol, c'est à vous maintenant de nous raconter qui c'est que vous nous avez invité pour cette septième rencontre. Bon, eh bien, bonjour mes chers amis. Notre conférence d'aujourd'hui nous ramène au XVIIe siècle, dans le domaine du château de Sceaux, dans les environs de Paris, qui a été construit par Jean-Baptiste Colbert, le ministre de Louis XIV, qui a demandé aux plus grands artistes de son temps de construire son château et à André Le Nôtre de créer ses jardins. Сегодня мы с вами, дорогие друзья, простите, здравствуйте, я очень рада, что мы опять вместе. Сегодня мы поедем в путешествие в один из самых больших парков Парижского региона, на юге, находящийся между Версалем и Фонтенбло, и вы увидите и познакомитесь с одним из шедевров Ленотра. Парк был заказан Кольбером, министром Людовика XIV, и поскольку это был очень влиятельный человек, он призвал для постройки своего дворца, своего загородной резиденции самых лучших художников и, конечно, посвятил, дал работу замечательному ландшафтному архитектору Ленотру. Pour le château de Sceaux, on peut parler de grandeur et de décadence, mais heureusement aussi de renouveau. Когда мы упоминаем о парке Со, можно употребить тот самый сочетание слов величие и декаденство, разрушенное, и в то же время сейчас у нас есть совсем новый этап, о котором как раз очень приятно вам сообщить. À la Révolution, le domaine de Sceaux a connu beaucoup de vicissitudes, car le château a été démoli pierre par pierre, elles ont été toutes vendues et les jardins évidemment complètement abandonnés. Французская революция была достаточно разрушительная, и как раз один из памятников, который очень сильно пострадал, это усадьба Со. Дворец был полностью разрушен и продан камень отдельно на другие постройки. Ну и, естественно, парк тоже превращен был в совершенно полудикое пространство. Un château a été reconstruit et des jardins ont été restaurés. Et très récemment, il y a eu des très belles restitutions de jardins. Mais Но oui, alors je vous laisse. памятник архитектуры, тем не менее, дворец Со очень важный, поэтому его было решено восстановить. Восстановили дворец, восстановили парк, и совсем недавно были сделаны совершенно интересные новшества в парке, которые реставрационные, о которых как раз мы и поговорим. Notre conférencier d'aujourd'hui, David Borin, chargé d'études et de recherche au musée départemental de Sceaux, va nous parler du génie d'André Le Nôtre à Sceaux. David, laisse la parole. Наш сегодняшний гость Давид Боран является начальником научно-исследовательского отдела музея, принадлежащего департаменту Верховья Сены. Это именно этот департамент является владельцем усадьбы Со. И Давид Боран расскажет нам о том, как гений Ленотра выразился именно в постройке этих садов. Вам слово. Alors, je vous écoute. Eh bien, je vous souhaite à tous un bonjour très amical depuis Paris. Et je suis très heureux de vous parler du parc de Sceaux où je travaille depuis maintenant un certain temps, on va dire. Ce parc de Sceaux se situe à une dizaine de kilomètres au sud de Paris, un peu moins d'ailleurs.
Il appartient depuis 1971 au département des Hauts-de-Seine, qui est l'un des 3 départements limitrophes de la capitale. Я очень рад выступить сегодня перед вами. Говорю с вами из Парижа, хотя я работаю, значит, уже с несколько лет в парке Со, который находится в 10 километрах на юге от Парижа и является одним из замечательных памятников, которые можно увидеть вокруг. Вокруг Парижа существует 3 крупных департамента, один из них Верховье Сены, богатый очень департамент, который владеет нашей усадьбой. Donc, vous voulez qu'on mette la présentation, c'est ça? Oui. Теперь можно презентацию включить, пожалуйста. Alors, maintenant, vous pouvez la bouger. Voilà. Merci beaucoup. Cliquez Il toujours s'étend encore aujourd'hui sur plus de 180 hectares, donc c'est vraiment un très grand parc. Comme vous pouvez le voir, il est planté d'arbres remarquables et offre de vastes promenades à tous les habitants d'Île-de-France, à vrai dire, parce qu'il attire vraiment un très large public. Парижане очень любят этот парк, и не только жители приближающих небольших городов, но и парижане приезжают погулять в этот огромный парковый массив, 180 гектаров, в котором много очень ценных и красивых деревьев. Et voici voilà, ces 2 créateurs, ces 2 grands créateurs. Vous avez à gauche Jean-Baptiste Colbert, qui achète la terre de Sceaux en 1670. C'était une seigneurie médiévale, mais le domaine de Sceaux existe à partir de Jean-Baptiste Colbert et de sa collaboration avec André Le Nôtre, dont vous avez le portrait à droite. Здесь мы видим 2 основателей усадьбы. Слева Жана Батиста Кольбера, министра Людовика XIV, который покупает эти земельные угодья в 1670 году. И справа портрет знаменитого пейзажиста, знаменитого ландшафтного архитектора Андре Ле Нотре, которому и принадлежит создание этого парка. Évidemment, comme Marisol de la Tour d'Auvergne le disait tout à l'heure, Sceaux a traversé des périodes plus ou moins difficiles, la Révolution étant peut-être la période la plus terrible. Le château de Colbert n'existe plus, mais il a été remplacé par un château Second Empire, brique et pierre, qui n'a pas l'ampleur qu'avait le château de Colbert, qui avait été conçu avec les jardins, en même temps que les jardins. Pardon. Сейчас мы видим замок, который, скорее дворец, усадьбу, которая была перестроена после разрушений революционных, и это здание, сочетающее в себе камень и кирпич, принадлежит эпохе Второй империи. Оно намного меньше и не так хорошо сочетается с задуманным одновременно с Ле Нотром парком. Но, тем не менее, как совершенно правильно сказала Марисоль, у усадьбы было много сложных периодов. Один из них, самый такой sложный, был революцию, когда, собственно, мы утратили историческое здание. Il a l'air un peu posé, ce château, au milieu d'un parc beaucoup trop vaste pour lui. Et le château de Colbert était évidemment beaucoup plus important et ses dimensions correspondaient aux dimensions du parc. Le parc lui-même n'a pas été restauré dans toute sa complexité. Par exemple, les cabinets de verdure, les bosquets, il y avait des bosquets à Sceaux comme à Versailles. Les bosquets n'ont jamais été reconstitués. Поэтому, когда мы говорим о Со, конечно, мы должны понимать, что то, что мы видим, несколько отличается от гениальной задумки Кольбера и его сотрудничества с Ле Нотром. Видите, что нынешнее здание, оно как будто немножко непропорционально по отношению к большим просторам парка и партеров, потому что дворец Кольбера был намного больше.
Кроме того, не весь парк удалось восстановить, потому что так же, как и в Версале, в Со тоже были баскеты, большие деревянные и зеленые изгороди, которых можно было прогуливаться, и они не были восстановлены. Il n'en demeure pas moins que c'est l'un des grands sites patrimoniaux d'Île-de-France. Et comme je vous le disais tout à l'heure, sa renommée est très grande, bien au-delà de l'Île-de-France. Et nous accueillons plusieurs millions de visiteurs dans le parc. On aimerait en accueillir presque autant dans le musée. Ce sera un peu compliqué parce que le château n'est pas très grand, mais plusieurs millions de visiteurs par an. Donc c'est vraiment un parc qui a une place considérable dans son territoire. И я очень рад сказать, что несмотря на то, что вот некоторые исторические моменты были утрачены, парк продолжает быть одной из жемчужин ландшафтной архитектуры. Кроме того, его очень любят посетители настолько, что у нас несколько миллионов в год приезжают к нам. Меньше намного во дворец, но, естественно, это хорошо, потому что дворец маленький, и с такое количество посетителей нам было бы трудно в нем принять. Alors, son histoire est prestigieuse. Lorsque Colbert s'installe à Sceaux, il est déjà le très grand ministre de Louis XIV. Il est à l'apogée de sa carrière ministérielle et puis il achète finalement une propriété qui est très modeste. Il y a un château, mais il y a déjà un château, mais qui est vraiment une modeste demeure, un tout petit jardin d'agrément, des bois, quelques vergers, un potager, mais rien de comparable à ce que sera le domaine par la suite. Кольбер, когда он приобретает эти угодья, уже в апогее своей славы, это крупный политический деятель, министр, фаворит, очень важный при дворе Людовика XIV, и приобретая небольшой дворец, он понимает, что его ждут большие работы, потому что, согласно его рангу, нужно превратить эту достаточно скромную усадьбу в что-то соответствующее его славе, его уровню в обществе. Donc Colbert, et bien sûr tous les artistes qui travailleront pour lui, sont véritablement les créateurs du domaine de Sceaux. Bien sûr, André Le Nôtre, mais aussi le peintre Charles Lebrun qui va réaliser les grands décors du château et des pavillons de jardin, et puis plusieurs sculpteurs qui viendront travailler pour Colbert, alors Coisevaux, Girardon, voilà, des noms, vraiment des artistes illustres. Donc là, la gravure, c'est l'état après de c'est l'état du château, l'entrée principale à l'époque de Colbert. La gravure est datée de 1675. Donc après, quand il a déjà effectué les travaux, c'est ça? Exactement, oui. То есть то, что мы видим на гравюре, это то, что уже сделал Кольбер со своими художниками. Среди них можно процитировать Шарля Лебрена, которого мы уже вспоминали, когда общались с владельцем Вольвиконта. Очень многие другие. Жерардон работал для Кольбера, ну и, конечно, Ленот. То есть сад увеличены парадные ворота, дворец. Вы видите, что это уже достойное великого вельможи жилище. Et pour vous donner une idée des transformations, vous voyez sur ce plan, ce qui est en rouge correspond au mur extérieur du château qui existait avant Colbert. Et tout ce qui est en noir, ce sont les augmentations. По этому плану вы можете понять, насколько увеличен был дворец. Все, что черным пунктиром, это пристройки времен Кольбера, то, что красным, это то, что было в этой небольшой усадьбе, когда он ее купил. Donc, on passe vraiment d'une petite demeure voilà, très modeste à un grand château en forme de U, donc avec un corps de logis et deux ailes en retour sur l'entrée principale. Такая форма в букве «П», она очень популярна для этого времени. Центральная часть дворца и два пристроенных крыла позволяют ему справиться со всеми нуждами его великолепной жизни. Et donc, Charles Lebrun va réaliser deux grands décors. Alors, plusieurs grands décors de Charles Lebrun à Sceaux. Je le dirai tout à l'heure, mais il n'en reste plus qu'un seul, la coupole du pavillon de l'Aurore. Alors là, vous avez la coupole qui décorait la chapelle du château, qui disparaît donc avec le château au début du XIXe siècle.
Euh, on en conserve des copies et des gravures, mais ça nous donne une idée de ce qu'étaient ces grands décors à l'époque de Colbert, commandés par Colbert à Charles Lebrun. На экране один из плафонов Шарля Лебрена, их было несколько. Этот находился в часовне, которая была разрушена. До нас дошли копии, гравюры. Сейчас в нашей усадьбе только один плафон в павильоне Авроры, который по-прежнему сохранился и принадлежит руке Шарля Лебрена. Alors, il y a plusieurs plans qui nous permettent de suivre l'évolution du parc de Sceaux depuis sa création quasiment jusqu'à nos jours. Et ce plan, le plan que vous avez sous les yeux, attribué à Jean Leblond, daté de 1675, un peu comme la gravure hein, de tout à l'heure, conservé à Stockholm, est une source majeure, même s'il nous montre un jardin, comme vous le devinez, encore en cours de réalisation. Вы видите на этом плане 1675 года, сохранившемся в Национальном музее Стокгольма, план, который соответствует периоду постройки. Здесь рука Жана Леблона и, конечно, сад еще не полностью реализован по плану Ленотра, еще только в процессе. Et le parc avait à cette époque la forme d'un rectangle allongé avec un axe principal nord-sud. Donc, qui partait du village de Sceaux, du bassin en demi-lune que vous avez tout à droite, qui ensuite longeait la belle allée rectiligne que l'on appelle l'allée de Diane, qui passait devant la façade du château, puis qui poursuivait ensuite, vous voyez ici, vers l'allée des Cascades, les cascades même, et le bassin de l'Octogone, qui est tout au sud, à gauche de l'image. План сейчас покажем в перевернутом виде. Основная аллея это с севера на юг, то есть его надо было бы показать вертикально. Мы видим с маленького водоема идет по аллее Дианы перспектива, которая доходит до окончательно большого водоема внизу. И вы сейчас стрелочку нашего оратора видели, как развивается перспектива, очень важная для Ленотра. Et à l'époque de Colbert, la perspective vers l'ouest, vers le soleil couchant, n'était pas très profonde. L'axe principal, c'était vraiment l'axe nord-sud. Во времена Кольбера коротенькая перспектива упиралась вот по второй ветке, сейчас как будто на север, на самом деле это на запад, выходит от дворца. Она была не длинная, как вы видите, пропорционально основному аксу. Et le terrain n'était pas plat. Parce que ce que nous dit pas le plan, c'est que le bassin de l'Octogone, qui est constitué sur une zone marécageuse, a été implanté sur des terrains nettement en contrebas. И, кроме того, архитекторы использовали рельеф, который был достаточно важный, потому что восьмиугольный водоем был в болотистой местности, с достаточно низким уровнем по отношению к дворцу. Et comme ailleurs, le nôtre s'est adapté aux contraintes du site et a profité évidemment des déclivités du terrain, notamment pour créer la grande cascade et concevoir tous les jeux d'eau. On devine le relief du terrain en regardant les deux estampes, mais c'est encore plus frappant lorsque l'on regarde la photographie. Взгляните на эти две гравюры и на фотографию недавно восстановленного каскада, и вы поймете, насколько эта разница природных уровней была хорошо использована замечательным французским архитектором. Он вписывал свои идеи в пейзаж, используя природные явления для того, чтобы устроить и развлечь взгляд прогуливающихся по саду посетителя. Devant la façade du château, le nôtre tire également parti d'une légère pente douce. On le devine là encore en regardant l'estampe du graveur Perel. On voit ces terrasses successives, séparées par des murets et des escaliers qui descendent jusqu'à un petit canal qui semble bien être aménagé sur un plan inférieur. Et au bout de la perspective vers l'ouest, on aperçoit sur la gravure un haut mur de clôture qui entourait toute la propriété et qui, de ce côté-là, fermait brutalement la perspective vers l'ouest. Вы посмотрите, мы смотрим на фасад как бы с запада,
То есть это тот второй акт важный с небольшой короткой стрелочкой от дворца, там, где, собственно, находятся зеленые партеры, и тоже было использовано небольшое движение рельефа вниз благодаря системе террас и небольших лесенок. Ренотр, как всегда, играл с этой перспективой. Перспектива здесь упирается в стену, которая окружала усадьбу, за небольшой рекой-водоем, который на плане просто водоем, сейчас на другой гравюре это была речка, но, тем не менее, эта водная гладь, она имела свою, конечно, особенность в игре в перспективе. Sans entrer dans les détails, à Sceaux, la vraie difficulté, c'était de mener l'eau en abondance jusqu'aux fontaines, parce qu'il n'y avait pas de rivière, pas de fleuve, et les sources étaient assez peu nombreuses. Donc Colbert va acheter des seigneuries voisines, situées sur des hauteurs, et entreprendre d'importants travaux de canalisation, de captation des eaux. Il va créer un étang artificiel, l'étang Colbert qui existe toujours, qui est situé en dehors du parc, et puis ensuite des réservoirs qui sont aujourd'hui des bassins autour desquels parfois on bronze ou on se repose, mais qui étaient des réservoirs, des retenues d'eau reliées entre elles par des canalisations et des canalisations qui en partaient jusqu'aux fontaines du jardin. Все эти многочисленные фотографии и планы рассказывают нам о сложной заботе о воде, поскольку вы понимаете, что эпоха Ленотра, Версаля — это мода на фонтаны, на игру длинных струй, которые нужно как-то обязательно поставлять им воду, а реки на территории усадьбы не было, Кольберу пришлось докупить дополнительные земли на верхней части своей территории, близко близлежащей. Вне нынешней усадьбы существует по-прежнему слева находящийся парк, носящий имя Кольбера на деревню Плесси-Лебенсон, и в системе различных каналов, подводных труб было устроено так, чтобы вот эта замечательная аллея фонтанов могла существовать. Для того времени это было очень сложное техническое инженерное сооружение. Et ce réseau hydraulique, on ne le connaît pas dans les détails, mais fonctionnait uniquement par gravitation, c'est-à-dire du haut vers le bas, en circuit ouvert, puisque l'eau qui tombait, qui descendait, était ensuite perdue. Mais uniquement par gravitation. Il n'y avait pas de machine qui remontait l'eau comme on pouvait en trouver ailleurs. C'était vraiment du haut vers le bas. В некоторых других местах гидравлика позволяла устраивать насосы, определенные системы сбора воды, но здесь вода была полностью потеряна и спускалась и работала над фонтанами просто по системе тяжести, и с верхних прудов пускалась и потом терялась в земле. Alors, grâce au plan de Leblond, on comprend également comment s'organisaient les parterres et les bosquets, les premiers parterres et les premiers bosquets autour de la demeure. Alors, dans les parterres nord, il y avait deux grands bosquets qui sont ces deux grands rectangles sillonnés par des allées en croix de Saint-André, l'une plus élaborée que l'autre, qui renfermait des décors de fontaines, de rocailles, et puis un certain nombre de sculptures. Два больших важных очень для сада партеров с северной перспективы, как вы понимаете, помните, эта фотография не в правильном аксе, то есть идет с севера на юг, главная аллея, вокруг которого два партера в форме креста святого Андрея. Один из них более ажурный, другой попроще. Там у нас были и баскеты, и ажурные изгороди зеленые. Ну, в общем, все по правилам французского регулярного сада. Oh, pardon. Devant la façade, au plus près de la demeure, évidemment, le nôtre installe les broderies qui s'étendent à une distance raisonnable du château afin de permettre aux ministres et à ses hôtes d'en apprécier le dessin depuis les fenêtres du bel étage, du premier étage. Et c'est encore aujourd'hui, depuis le premier étage de l'actuel château, que l'on a la plus belle vue
sur les broderies d'aujourd'hui, celles que l'on a réintroduites. Черным квадратиком вы видите одну из жемчужин парка, кружевную самшитовую изгородь, которую департамент отреставрировал как раз совсем недавно. Это было такое красивое зрелище, которое лучше всего смотрелось из первого этажа, где Кольбер принимал гостей и это позволяло любоваться на зеленый ковер. Alors, il y a toute une série de parterres qui bordent l'aile sud, les parterres de l'Orangerie, par exemple, l'aile sud du château, et l'aile nord, le parterre du Gladiateur, parce qu'il y avait une copie d'antique, une copie du Gladiateur Borghese, donc la sculpture a donné son nom au parterre, et puis vers le sud, pardon, décidément j'ai un problème avec ma flèche, voilà, vers le sud, il y avait des bois, et dans ces bois, plusieurs bosquets, une grande salle des marronniers, d'autres bosquets avec ces allées en étoiles, et puis une galerie dite galerie des antiques, donc une galerie avec une allée, des fontaines, des sculptures, qui a été nommée galerie des antiques. Je vous la montre tout de suite et je vous cède la parole pour la traduction. Voilà à quoi cela ressemblait. Tout cela a disparu. On en a des plans, des dessins. Il y a un projet de recréation de la galerie des antiques. C'est pour ça que je voulais absolument vous la montrer. К сожалению, по плану вы можете понять, что это было действительно очень интересное садовое сооружение. Справа от крыла северного был массив гладиатора, там была скульптура Боргезе гладиатора, слева были другие разные такие шутики, интересные фонтаны, аллея античных статуй, которая вот сейчас у нас на экране и которую руководители этого заповедника надеются восстановить, потому что, конечно, сейчас парк дошел до нас в сильно уменьшенном виде. Et dans ce jardin splendide, il y avait évidemment un décor sculpté très abondant, et d'autant plus abondant que les Colbert ont été vraiment de grands amateurs de sculpture. On a dénombré plus de 150 sculptures en pierre, en marbre, en bronze. Les plus belles ont été retirées à la Révolution et envoyées à Paris, dans les jardins parisiens, qui étaient publics. Et très peu restent aujourd'hui dans le parc actuel. Et vous avez deux chefs-d'œuvre, tous les deux d'ailleurs acquis par Colbert pour son jardin. À gauche, Mercure et Psyché, qui décoraient l'un des deux grands bosquets des parterres nord dont on a parlé tout à l'heure, et l'Hercule gaulois de Pierre Puget. Ces deux chefs-d'œuvre sont aujourd'hui conservés au Louvre. Вы видите две скульптуры совершенно потрясающие, которые вы удостоились даже Лувра. Они находятся сейчас там. Геракл Пьера Пюже и Психе, которую вы видите слева. Вообще в парке СО было 150 скульптур, и очень многие из них сейчас украшают городские парки, которые были они перевезены после революции в открытые городские парки. Осталось очень мало в самом парке СО. Et puis, en marge du jardin d'agrément, il y avait un potager créé par Jean-Baptiste de la Quintigny pour Colbert. Et ce potager, dans un premier temps, s'étendait devant la façade d'un petit édifice appelé Pavillon de l'Aurore, qui existe encore. Еще, конечно, интересно, что в саду был также огород, который был сделан знаменитым садовником того времени, о котором, кстати, нам уже рассказывала Марисоль в предыдущих лекциях, и по технике которого сделаны ее огороды. Это Жан-Батист Ля Кантини, и этот огород, конечно, славился тем, что мог позволить вызревать овощам и фруктам очень рано. Ce petit édifice, le pavillon de l'Aurore, c'est le joyau du domaine, hein, vraiment, et il renferme une coupole, enfin une peinture réalisée par Charles Lebrun pour Jean-Baptiste Colbert, qui est le seul décor de Lebrun encore conservé. Si vous venez à Sceaux, il faut absolument visiter le pavillon de l'Aurore. Мы очень горды вот этим нашим
замечательным павильоном «Авроры», который существует до сих пор. Это практически единственное оригинальное здание, в котором по-прежнему существует оригинальный плафон Le Brun. И, конечно, если вы приедете в Со, обязательно вы должны посетить этот наш павильон. Alors, en 1677, la date est importante parce que c'est la fin de la première campagne de travaux. Le domaine de Sceaux s'étend sur près de 75 hectares. Et Colbert va encore l'augmenter en achetant une petite propriété qui était jusqu'alors à l'extérieur du grand parc, où se dresse une maison nommée le Petit Château, dans laquelle il va loger ses invités, ses hôtes. Et puis, il va encore acheter des terres. Juste avant de mourir, il va doubler le potager, de manière à ce que le pavillon de l'Aurore se retrouve au milieu des plantations. В 1677 году дата важна тем, что это была первая фаза работ закончена. Это порядка 70 с лишним гектаров усадьбы уже сделана с красивыми садами, но Кольберу этого показалось недостаточно. Он покупает дополнительные территории с этим замком на заднем плане для использования его как гостевой дом. Еще дополнительные земли. К концу жизни порядка 140 гектаров здесь, в усадьбе. Et 1677, c'est une date importante parce que cette année-là, Colbert reçoit Louis XIV. Le souverain découvre à cette occasion les plus beaux endroits du jardin avant d'assister à la tragédie Phèdre de Racine que Colbert fait donner en son honneur. И этот год еще очень важен в судьбе парка Со и Кольбера, поскольку в этот год Людовик XIV приезжает в гости к своему министру, по этому случаю играется пьеса Рассина, и это все очень интересные, замечательные празднества, устроены здесь Кольбером. À la mort de Colbert, Sceaux devient la propriété de son fils aîné, le marquis de Seignelay. Его сын маркиз Сенюле наследует усадьбу. Et Seignelay va lancer une seconde campagne de travaux. Et afin de mesurer l'ampleur de ces transformations, il faut recourir à un second plan conservé aux archives nationales daté de 1700. И с 1700 года маркизу Сенюле приходит в голову, что ему нужно уже по-своему перестроить усадьбу, новые работы начинаются, и которые соответствуют этому плану. Il fait passer le domaine de 80 hectares environ à plus de 200 hectares. При его жизни усадьба достигает территории 200 гектаров. Et pour vous en donner une idée, vous donner une idée de ces transformations, de ces changements, il change la physionomie du domaine. Hein. Vous voyez superposé ici le petit plan de Stockholm sur le plan des archives nationales. Вы помните самый первый план, который мы изучали с двумя стрелочками с севера на юг и с запада? Он сейчас в центре. Насколько огромен теперь парк и сколько много других баскетов построено рядом. Alors, parmi les premiers travaux entrepris par Seignelay, c'est la construction d'une nouvelle orangerie, l'actuelle orangerie de Sceaux, qui est la salle de concert du musée aujourd'hui. Сенюле строит вот это здание для того, чтобы в нем была оранжерея. Ныне оно существует и используется для концертов. Et Seignelay s'adresse à Jules Hardouin-Mansart, excusez du peu, premier architecte du roi, qui va réaliser un bâtiment qui plaira tellement à Seignelay que Seignelay, plutôt que d'y mettre les orangers, il placera une partie de sa collection d'œuvres d'art. Donc, il va recouvrir le bâtiment de marbre, le décorer de grands miroirs et y placer des tableaux et des sculptures. На самом деле судьба оранжереи у этого здания не случилась, поскольку Мансар, который построил его, архитектор был талантливый, очень понравился заказчику, и заказчик решил внутри все декорировать мрамором и устроить там коллекцию своих произведений искусства, принадлежащих ему. Et comme il y a un nouveau bâtiment, il faut bien réaménager les parterres qui sont à proximité. Donc, le nôtre revient à Sceaux à partir de 1687 avec son neveu Claude Desgaux et il va réaménager les parterres dits de l'orangerie dont j'ai parlé tout à l'heure. Il va surtout intervenir dans le second parterre. Vous voyez, il va créer ce décor de treillage qui relie le pavillon de l'aile sud du château
à la nouvelle orangerie, faisant de cette nouvelle orangerie une sorte de prolongement de la demeure. И здесь мы видим опять участие Ленотра, который со своим племянником работает в конце XVIII века, в 1787 году. Он пристраивает здесь два этих портера с оранжереей, которые таким образом становятся как бы продолжением усадьбы исторической. Et le nôtre va également redessiner les grands parterres, puisque l'acquisition de nouveaux terrains à l'ouest de la propriété offrait cette fois la possibilité d'ouvrir le jardin sur l'horizon depuis les terrasses du château. И, как вы помните, верхняя часть нашей маленькой стрелочки была очень короткая в плане из музея Стокгольмского. Сейчас вы видите, что квадрат открывает это на вид на запад, у нас все время перевернутый получается план, на запад идет новая аллея, удлиняется с тем, чтобы перспектива была опять длинная, как любит Ленотр, призывает в глубину прогуляться. Donc, il va concevoir de nouvelles broderies plus larges et plus profondes. Il détruit l'ancien mur de clôture et crée les trois bassins circulaires disposés en triangle que nous connaissons encore aujourd'hui. Раньше был, помните, портер, небольшие фонтаны, и заканчивалось все стеной, которая просто была стена нашей усадьбы. Стена разрушена, и три новых водоема устроены с тем, чтобы вокруг были опять зеленые портеры. Voilà ce que cela donne, hein, les flèches rouges. C'est la perspective prolongée par le marquis de Seignelay. Вы видите красная новая перспектива, продленная маркизом Сенюле и Ленотром уже под его руководством, по ему заказу. Et pour souligner cette perspective, il fait aménager une longue pièce de gazon, le tapis vert, qui mène désormais le jardin vers l'infini. И в конце зеленых бордюрных портеров устраивается вот такой зеленый просто газон, ковер, который создает ощущение бесконечности. Et le nôtre va créer également, toujours pour le marquis de Seignelay, un grand canal, le grand canal de Sceaux, sur des terrains situés plus au sud et en contrebas des grands parterres. И немножко южнее этой высокой красной перспективы, которую мы видели, создается новый водная перспектива, большой канал, который тоже соответствует мечте Ленотра о длине перспективы. Et le Grand Canal est axé nord-sud, si bien que, en créant le Grand Canal, le nôtre double l'axe nord-sud par une nouvelle perspective qui débute même très à l'est et qui se termine très au sud. Вы видите вторую красную стрелочку, которая идет с севера на юг по западной части по дворца, который предлагает как будто дублировать основной маршрут и еще больше разнообразить возможности прогулки и любования этой перспективой, что для Ленотра очень важно. Et vous avez ici une illustration de cette double axe nord-sud. Vous avez la perspective dont on a parlé tout à l'heure au début de l'intervention des cascades jusqu'au bassin de l'Octogone et doublée par la perspective du Grand Canal. Надеюсь, что вы узнаете наш длинный аллея, которая начиналась с аллеи Дианы и доходила до восьмиугольного водоема на плане. И это дублирующая перспектива теперь с большим каналом видна на фотографии лучше, и с планом ее легко понять. Alors, on découvre toujours le parc de Sceaux et il y a une vingtaine d'années, les paysagistes du parc ont dégagé une vue sur le Grand Canal depuis les abords du petit château, une vue transversale. Donc, on aperçoit, vous voyez, au-delà de la frondaison des arbres, le bassin du Grand Canal, enfin le grand bassin circulaire des parterres et au-delà, le bassin du Grand Canal. Donc, une vue sans doute imaginée par le nôtre, mais qui avait disparu au fil des ans et qui a été redécouverte il y a à peu près une vingtaine d'années.
Наши пейзажисты много работают с планами, с архивами и сейчас пытаются воссоздать то, что могли видеть посетители при Кольбере, при маркизе Сепуле. Вы видите, прорезана была уже в очень заросших деревьях такая перспектива, она поперечная. Мы с Большого канала видим вид на восьмиугольный водоем. Alors, le marquis de Seignelay est mort. Là, vous avez une nouvelle vue des bassins. Oui, je voulais préciser. On parle souvent de le nôtre. Alors moi, je ne rentre pas dans les détails de sa connaissance des règles de l'optique, mais quand on est aux fenêtres du château, on n'imagine pas que le bassin le plus éloigné a un diamètre bien plus important que les bassins des broderies, de manière à ce que, depuis ce point de vue, il semble avoir la même dimension. Конечно, можно о Ленотре говорить очень много, потому что этот талантливый архитектор очень хорошо знал правила оптики и много использовал разные особенности перспективы нашего взгляда. Например, если вы помните план, вы знаете, что большой водоем гораздо больше, чем два первых, но в перспективе, когда вы смотрите из парадных залов дворца, они кажутся практически одинаковыми по размеру. И гармония всего этого удивительного пейзажа, она подчеркивается именно тем, что Ленотр прекрасно учитывал сокращение в перспективе тех или иных объемов, и когда человек прогуливался, он видел тоже все в совершенно новом, каждый раз новом ракурсе, что особенно очень важно для Ленотра. Alors, le marquis de Seignelay est mort à l'âge de 39 ans en 1690, donc très jeune. Il a été seigneur de Sceaux, propriétaire de Sceaux pendant 7 ans, mais vous voyez, en 7 ans, il a réalisé de très nombreux ouvrages, fait réaliser. Enfin, lui aussi a collaboré avec le nôtre. Et il avait encore des projets. C'est sa veuve et ses enfants qui vont terminer les chantiers engagés, notamment la construction de ce petit bras d'eau entre le bassin de l'Octogone et le Grand Canal. Mais, je vous en prie. Вот здесь, на этой перспективе, вы видите одну из последних идей, задуманных маркизом де Сепуле. Это небольшой канал, который связал вместе восьмиугольный водоем и конец Большого канала. Надо сказать, что маркиз де Сепуле был владельцем усадьбы всего 7 лет, но успел очень много сделать вместе с Ленотром. Его вдова и дети заканчивали его планы. Il avait notamment le projet de construire des contre-cascades sur la pente opposée à la pente des cascades initiales. Donc un projet pas tout à fait pharaonique quand même, mais on le sait par un manuscrit dont on a fait l'acquisition il y a quelques années. Et dans ce manuscrit, il est dit que Seignelay, évoque ce projet lors de la réception de Louis XIV en 1685, parce qu'il reçoit lui aussi le roi, et que Louis XIV lui donne des conseils. Надо сказать, что Людовик XIV еще раз приезжал в усадьбу Со и уже давал советы последователю Кольбера маркизу Сепуле, который делился с ним своими планами постройки новых масштабных каскадов с другой стороны от существующих. Это никогда не удалось реализовать, но идеи были, надо сказать, совсем достойные египетских фараонов. Et on comprend avec tous ces embellissements, tous ces travaux d'agrandissement et d'embellissement, que la demeure des Colbert avait vraiment l'envergure d'une demeure princière. Ce n'est pas étonnant si en 1700, Sceaux est vendu à Louis-Auguste de Bourbon, duc du Maine, fils naturel de Louis XIV et de la marquise de Montespan. И вы понимаете теперь, что судьба у этого парка действительно удивительная и достойная, надо сказать, после увеличения этого объема и всех этих построек. В 1700 году усадьба продана внебрачному сыну Людовика XIV и мадам де Монтеспан. Alors, il y a peu de transformations. Alors, voici un double portrait du duc du Maine et de la duchesse du Maine sous les figures de Aîné et de la reine de Carthage, Didon.
C'est vrai que la duchesse du Maine a donné beaucoup de divertissement à Sceaux. Elle avait rassemblé autour d'elle une cour. Ils interviennent très peu dans le jardin de Lenôtre. Et la seule modification, en tout cas addition notable, c'est un jardin supplémentaire qu'on appelle le jardin de la ménagerie, constitué par la duchesse du Maine, une sorte de petit appendice accolé au grand parc, qui a surtout servi justement de cadre au divertissement de la princesse. Герцогиня Менская и герцог Менский, значит, сын Людовика XIV, им было присуждено такое звание аристократическое, давали здесь очень много праздников, развлечений, и герцогиня пристроила вот этот небольшой парк, в котором происходили части ее балов. На картине, которая была показана, они были представлены в аллегорических видах Римской империи. Le duc et la duchesse du Maine ont des enfants, ils deviennent propriétaires de Sceaux chacun successivement, mais leurs enfants n'ont pas de descendance, donc Sceaux passe ensuite entre les mains de leur cousin, le duc de Penthièvre, qui était aussi donc petit-fils de Louis XIV, qui va vivre assez peu à Sceaux, mais qui va surtout entretenir les lieux, mais vraiment avec très scrupuleusement. Sans céder à la vogue du jardin anglo-chinois, c'est-à-dire qu'il maintient le jardin de Lenôtre, il veille à son entretien, voilà, et il y avait juste peut-être quelques endroits du parc qui étaient plus sauvages. Alors vous avez une idée, notamment au bord du Grand Canal, cette très belle sanguine qui appartient au musée, voilà, conserve un peu ces endroits du parc qui étaient un peu plus sauvages, mais vraiment le parc demeure dans un état absolument parfait, comme le montre ce plan de 1786, donc quelques années avant la Révolution, et dans un état très fidèle à ce que Lenôtre avait dessiné pour les Colbert. В конце XVIII века усадьба переходит в руки герцога Пентьевского, тоже другая ветвь небрачного сына Людовика XIV, это уже его внук, становится владельцем, поскольку у детей герцогини и герцога Менского не оказалось наследников. Новый хозяин очень трепетно относится к парку, и несмотря на то, что мода меняется, он продолжает содержать его в лучших традициях французского сада. Alors évidemment, la période de la Révolution est un peu plus délicate. On a dans nos collections une vue imaginaire du parc de Sceaux qui est datée de 1795. On retrouve d'ailleurs l'Hercule gaulois, mais dans un jardin complètement bouleversé qui semble, où la nature semble avoir repris ses droits. Il se trouve qu'en 1793, la jeune République issue de la Révolution confisque la propriété comme bien national pour la transformer en exploitation agricole. Приходят те самые не очень веселые для усадьбы времена французской революции, и вот это изображение 1790 года или 95-го рассказывает нам о, вы видите статую Геракла, которую мы уже видели в предыдущих слайдах, и деревья полностью предоставленные самим себе, уже нет регулярности французского парка, эпоха меняется, и, конечно, хозяева уже совсем не те, поскольку усадьба конфискована молодой Французской республикой для того, чтобы превратить ее в сельскохозяйственное эксплуатационное угодье. Alors, pendant cette période, le château est vidé de ses trésors, on le laisse se ruiner. Le jardin est dépouillé de ses plus belles sculptures. Les tuyaux de fonte et de plomb qui alimentaient les fontaines sont arrachés. De nombreux arbres sont abattus. Tous les bosquets et les parterres de l'orangerie sont démantelés. Эпоха грустная для парка, потому что замок, дворец, в котором все произведения искусства перевезены
в город, остается предоставлен самому себе, постепенно разрушается, деревья многие вырублены, система труб, которая позволяла работать фонтаном из меди, из свинца, просто тоже разобрана, разворована, и сад превращается в запущенный парк. Et alors, l'État confisque en 1793, transforme en exploitation agricole, mais cette exploitation agricole n'est pas rentable. Donc, au bout de 5 ans, l'État décide de revendre, de se débarrasser de cette exploitation agricole, et il revend à un certain Hippolyte Lecomte, qui n'est pas très sympathique, comme vous pouvez le voir, qui va poursuivre l'expérience agricole, et c'est lui qui, vers 1803, démolit le château de Colbert, faisant disparaître les derniers décors qui devaient encore exister. Сельскохозяйственная деятельность на этом месте оказалась сильно нерентабельна, государство не справилось и продало усадьбу вот этому не очень симпатичному на вид персонажу, Фредерику Лекомту, который решил продолжить использование этих угодий как фермерских, разрушил, полностью разобрал и распродал дворец Кольбера. Ну и, в общем-то, с его временем связана совсем разрушительная эпоха. Et alors évidemment, le jardin de Lenôtre, pendant cette période, souffre énormément. Et d'ailleurs, le comte revend également ce qu'il restait de maçonnerie des cascades. Donc vraiment, il transforme, je pense que la plupart des parterres avaient également disparu. C'est une période un peu terrible où le domaine a failli entièrement disparaître. Можно было бы сказать, что вообще этот владелец практически закончил физическое разрушение. Он распродал даже остатки от каскадов, любые каменные постройки были разобраны. У него было странное отношение к этой усадьбе, и вообще могли бы ничего уже не найти после такого управления. Alors, le comte meurt, et ses biens, il était très riche, ses biens vont revenir à ses enfants, il a 2 enfants, et c'est sa fille qui hérite de Sceaux, Anne-Marie, qui se trouve être duchesse de Trévise, l'épouse du second duc de Trévise, le fils aîné du maréchal Mortier, héros des guerres napoléoniennes. Нам повезло, что дочка этого Лекомта оказалась намного более образованная женщина, связанная с героями наполеоновских войн, гораздо более культурная, и у парка появилась несколько другая предназначенность. Он nous signale qu'il nous reste 10 minutes. Ah, oui, ça va aller. La fille de vous faites bien. La fille de Lecomte. La fille de Lecomte. Pardon? Est-ce que cela incorpore les questions, 10 minutes? Oui. Ah. Oh, alors je vais aller plus vite. Осталось 3 минуты. La fille de Lecomte rachète les péchés de son père, puisque son époux va remettre en état le domaine de Sceaux. Il va construire un nouveau château, faire redessiner les parterres de Lenôtre, avec ce souci de retrouver la splendeur du domaine tel qu'il existait au XVIIe siècle. Перестроить, вернуть былую красоту у новой владельца очень сильная. Конечно, для этого нужны огромные средства, поэтому все это идет не так быстро, как хотелось. Но тем не менее, все-таки началась дорога в обратный путь, в возвращение былой красоты. Alors évidemment, les bosquets ne sont pas reconstitués et voilà ce qu'il y a aujourd'hui à la place des bosquets sud, une vaste plaine, la plaine de l'Orangerie, qui est très appréciée par les usagers du parc, mais qui n'a plus rien à voir avec le jardin de Lenôtre. Сегодня, конечно, у нас нет баскетов, очень многие из тех ансамблей, которые я вам показывал на плане, не существуют, и еще и пока не в плане их восстановления, но tiem не menее, mais seulement vous avez reconstitué les broderies, en fait, c'est ça qui est l'essentiel. Tout à fait, exactement, oui. Alors, et puis il y a encore des périodes difficiles, la guerre de 1870, la Première Guerre mondiale. Entretenir un si vaste domaine pour les Trévises, ça devient rapidement une charge insurmontable. Et lorsque la petite fille du duc de Trévise décide de vendre, elle est veuve et sans enfant, elle ne peut pas évidemment affronter une épreuve pareille.
eh bien le parc est dans un état terrible. Vous voyez cette photographie d'Eugène Atget, l'architecture est envahie de végétation, les bassins étaient remplis de vases, beaucoup d'arbres renversés, de statues brisées. К сожалению, у нас опять период достаточно грустный для СО начинается. Первая мировая война и, в общем, до этого прусская война. В результате герцогиня Тревиская продает усадьбу, потому что у нее нет средств ее содержать. Je pense qu'il faut vraiment qu'on aille très vite, sinon on va être coupé. Oui, alors, écoutez, la vente au département des Hauts-de-Seine, ça a été vraiment le petit miracle, la deuxième renaissance du parc de Sceaux, et surtout que ce parc a été reconstitué en respectant son histoire et en modernisant aussi ses décors. Donc, le grand restaurateur du parc de Sceaux, c'est Léon Azéma, qui construit deux nouvelles cascades de style art déco. Mais c'est quelle année? C'est en 1933. В 1933 году в результате различных движений разных людей, которые любили эту усадьбу, усадьба наконец приобретается французским департаментом Верховья Сены, и там начинают реставрационные работы, иногда в стиле ар-деко, иногда в стиле возвращения к ленотскому стилю, но тем не менее это, конечно, счастье, что этот памятник не был утрачен и сейчас попал в такие внимательные люди, которые исследуют все то, что можно в нем восстановить на исторической базе. Voilà, je vous montre rapidement d'autres réalisations d'Azéma qui retracent certains parterres du côté du Grand Canal et le département des Hauts-de-Seine. Азема занимается реставрацией, сажает в нем новые деревья, и этот парк используется как городской парк, он свободный, бесплатный, или gratuit le parc, n'est-ce pas? Oui, oui, oui. Oui, depuis toujours, depuis la réouverture. Oui, oui. Как только его открыли для посетителей, в нем гуляют люди, ездят на велосипедах в определенных местах, и все больше и больше любуются шедеврами Ленотра. Voilà, il y a au sein du parc de Sceaux, voilà, l'alliance entre la partie historique que l'on essaie de renforcer en réintroduisant des sculptures, en réintroduisant les broderies, en recréant le potager dans quelques années. On va probablement recréer ce potager, le potager de Colbert pour 2022. Замечательные зеленые партеры, которые были восстановлены к 400-летию со дня рождения Ленотра. Это достаточно редкое явление, когда вот это вот кружевные все были известны для того, чтобы можно было восстановить хотя бы часть, не полностью утраченную этого шедевра. И, конечно, это очень здорово. Et on devrait recréer également la galerie des antiques. Et ce sera mon dernier mot. Что мы восстановим галерею античных скульптур и, возможно, даже огород Пале-Контини, что было бы очень здорово. Excusez-moi d'avoir été trop long. И простите, что у меня осталось не так много времени для вопросов. Что мы можем еще сделать? Да, спасибо огромное. Я думаю, что эти вопросы, вы знаете, мы просто перешлем княгине, потому что здесь просто жалко было времени на то, чтобы не дослушать такой замечательный рассказ. Я просто могу несколько вопросов, не вопросов даже, а просто это прочесть. Ольга Черданцева. Приветствую всех онлайн-путешественников. Государственный музей-заповедник Царское село. Парк поразительный. Действительно результат работы гения. Il y a bien sûr quelques questions qu'on va sans doute aussi vous transmettre parce qu'on ne peut pas écourter le récit aussi intéressant et peu connu pour les Français, pour les Russes. Il y a une directrice de parc de musée russe qui écrit et qui remercie pour cette visite. Et on voit bien le génie de Ленотра dans cette création, effectivement. Рассказ впечатляет, вдохновляет. Я начинающий ландшафтный дизайнер, и для меня это очень познавательно. Спасибо за вдохновение. Merci pour cette inspiration, parce que c'est extrêmement important de comprendre comme ça, dans l'histoire, la vie d'un parc, d'un chef-d'œuvre de Ленотра. Это очень вдохновляет, что ландшафтные шедевры возвращаются, история сохраняется. Возможности продолжать
продолжать работы по возрождению и сохранению бесценного наследия Ленотра. Спасибо огромное, что вы это делаете. On souhaite vraiment beaucoup de courage à tous ceux qui restaurent ce monument et qui nous rend la possibilité de le voir dans toute sa splendeur. Да. Следующий вопрос княгине Марисоль де ла Une Тур-де-Вер. question pour Marisol. Oui. Ее впечатления об этом парке. Vos impressions sur ce parc, тем более, что он принадлежит Кольберу, из который является предком Марисоль, surtout que ça appartient à Colbert, appartenait à Colbert, donc c'est très important. Oui. Alors, je suis très heureuse, comme descendante de Colbert, de voir à quel point ce parc est ressuscité et de voir combien le département des Hauts-de-Seine, avec un remarquable président qui vient malheureusement de décéder, a des projets qu'on espère qu'ils vont continuer à réaliser. Конечно, как одна из наследниц семьи Кольбер, я очень рада, что департамент Верховья Сены и его президент, который, к сожалению, недавно умер, он во время нашей этой эпидемии, и этот президент как раз позволил департаменту посвятить достаточно крупные суммы, естественно, для такой реставрации, и надеюсь, что эти проекты будут продолжаться. Алло. Да. Oui. Ну, наверное, да. У нас есть звук или нет? Ну, я понимаю, что у нас еще есть время, раз нас не выключают. Хорошо, да. Да, я думаю, что, наверное, это, наверное, все-таки только часть рассказа. И я бы хотела бы, вот как бы по всем отзывам, которые вот сейчас нам пишут, что мы могли бы еще вернуться к этим садам и паркам, потому что очень важно это для ландшафтных архитекторов, потому что, конечно, гений Ленотра, его надо изучать и изучать. И, конечно, одного часа это мало, но я уже вот сейчас ответила, что, конечно, самое правильное это приехать и изучать это на подлиннике, на родине. Но я думаю, что если мы pопросим княгиню Марисоль, чтобы она продолжила эти семинары именно для специалистов. Alors, il y a aussi donc une demande, parce qu'évidemment, on comprend bien qu'en 1 heure, on ne peut pas évoquer toutes les capacités de génie de Lenôtre, mais c'est très important pour ceux qui apprennent aujourd'hui, ceux qui font les études de l'architecture de paysage, et apparemment, parmi nos auditeurs, il y en a beaucoup de ces étudiants ou de ces jeunes spécialistes qui demandent Marisol de la Tour-de-Verne d'organiser évidemment peut-être le voyage, qu'on puisse visiter Sceaux, qu'on puisse aussi peut-être se concentrer un peu plus sur l'histoire et de Lenôtre. C'est très intéressant parce que c'est vraiment quelque chose qu'on demande de continuer et de poursuivre. Et je pense que le nôtre continue à être une grande source d'inspiration et qu'il y a énormément de châteaux avec leurs jardins que nous pourrions visiter en France. Et je vous laisse, Anna. Я думаю, что Ленотр — это действительно тема совершенно отдельная, которая могла бы стать просто темой одного из путешествий, поскольку садов по Франции им реализованных много, и много тех, которые на которые он повлиял, это очень правильная тема для изучения. Совершенно я согласна. Et je me réjouis de voir qu'à Sceaux, il y a aussi ce projet de peut-être réalisation du potager de la Quintigny, parce que la Quintigny est un génie très grand et insuffisamment connu dans le monde. C'est lui qui a réalisé le potager du roi à Versailles. Et donc, il y aurait des voyages sur les potagers passionnants à faire. И я думаю, что еще то, что я вот услышала про то, что есть проект восстановить огород для Кантини, это тоже очень важно, потому что это гений садовника, которого недостаточно, скажем так, еще знают, особенно за рубежом. Для нас важно было бы даже сделать такое путешествие по огородам. Это отдельная тема, а гений Ля Кантини достоин лучшего изучения. Да, я согласна. Мы же путешествовали, Марисоль нас знакомила.
увлекательнейшее совершенно впечатление, И потрясающе. потом он же автор королевского огорода в Версале, который тоже Да, достоин посещения. да-да. Bien sûr. Et il y a donc juste, je pense, à deux autres endroits qui ont de beaux potagers, Chambord, et puis le jardin que nous allons visiter parmi nos dernières conférences, qui est le jardin de Valmer, qui a aussi un très beau potager. Это нам позволяет, кстати говоря, затронуть тему одной из наших будущих конференций на следующей неделе. Это огород сада замка Вальмер. И, конечно, очень интересный тоже огород восстановлен в Шамборе. Поэтому это тоже большая тема. Здорово, что мы ее затронули. На следующей неделе поговорим. Отлично. Ну, если у нас есть еще время, раз нас не отключают, Apparemment, on devrait être déjà coupé, mais Zoom aujourd'hui est généreux avec nous. тогда я задам несколько вопросов, которые приходят. Alors, les questions arrivent, donc je peux me permettre de continuer à les poser, mais après, si jamais on sera coupé, ne vous étonnez pas, parce que ça dépend plus de nous, là. Скажите, пожалуйста, открыт ли сейчас парк для посещения? Est-ce que maintenant, vous avez déjà rouvert le parc pour les visiteurs? Le 2 juin, j'espère. 2 июня мы надеемся, что C'est en train de se décider, hein. Когда? C'est en Какого train de se когда? décider. Le parc a été fermé pendant 2 mois. Он был закрыт на время эпидемии, потому что во Франции посещение парков, даже очень больших, было полностью запрещено, и даже лесных массивов было запрещено. А когда планируется его открыть? 2 июня. 2 июня. 2 июня. О, ну будем держать. Да. Так, фонтаны. Фонтаны работают каждый день или как в Версале по выходным? Вот такой Comment fonctionne votre cascade de fontaine? Est-ce qu'elle fonctionne tous les jours ou comme à Versailles que les jours Alors, fériés? ça fait partie des grands chantiers du département des Hauts-de-Seine. Elle est actuellement en réfection. Donc, parce qu'il y a Сейчас они aussi... вообще не работают, потому что мы перешли к новой фазе их реставрации, но потом будут работать. Mais il y a des pompes électriques. Elle fonctionne grâce à des pompes électriques, donc installées dans le soubassement. Mais c'est la pierre surtout qui doit être, qui a besoin d'un entretien et d'un remplacement même. Сейчас они функционируют благодаря насосу электрическому, установленному внизу в фундаменте, но каменная структура требует реставрации, многие камни испорчены, и поэтому мы сейчас не способны сказать, когда точно они будут функционировать. Vous pensez que ça va être réparé dans quel... Oh, ça va prendre plusieurs mois, plusieurs mois. Alors, pour rebondir sur ce qu'on disait tout à l'heure, l'engagement d'une collectivité territoriale sur l'entretien d'un parc avec autant d'ouvrages à entretenir, de bâtiments, c'est quand même assez remarquable. Il y a on parle beaucoup de la réintroduction des broderies, de la recréation du potager, mais il y a l'entretien des toitures, il y a l'entretien des perrets du canal, ça sera un autre chantier, les cascades, les douves, le bâtiment des écuries, et tous ces chantiers, de l'orangerie également, se sont succédés dans le temps ces dernières années. Et c'est quand même un investissement financier, mais aussi un engagement, je trouve, remarquable. Я считаю, что Марисоль правильно сделала, что напомнила о том, что со стороны департамента это политический жест, который очень важен, поскольку это очень дорогостоящее управление такой усадьбой, реставрация. Часто мы говорим о восстановлении зеленых партеров кружевных, но кроме этого есть же еще другие очень тяжелые, дорогостоящие работы, как чистка фонтанов, как чистка каналов, как много, сколько у нас одних только крыш нужно реставрировать в наших зданиях и дворцах, и все остальное. Это очень много было инвестировано департаментом за последние годы. Что касается фонтанов, они, скорее всего, будут отреставрированы за несколько месяцев, но точно, конечно, в нынешней ситуации сроки дать нельзя. Ну и наш традиционный вопрос от работников парковой сферы. Какое количество людей задействовано в работе, в обслуживании парковой территории?
Alors, comme parmi nos auditeurs et spectateurs, il y a toujours des spécialistes des parcs publics, alors ils s'intéressent combien de personnes travaillent sur ce territoire, combien de jardiniers, combien d'autres Alors, propriétaires. le nombre exact est difficile parce il y a des agents départementaux qui sont jardiniers et qui interviennent pour la plantation des fleurs, l'entretien des parterres. Et puis pour le gros œuvre ou les travaux plus importants, comme la taille des arbres en rideau, on fait appel à des sociétés extérieures qui répondent à des marchés. Вы знаете, поскольку такая у нас особенность департаментная собственность, есть определенные сложности, чтобы дать вам конкретное количество людей, которые работают, поскольку садовники у нас принадлежащие, так сказать, работающие на статусе департамента, и они занимаются иногда не только нашим парком. А когда речь идет о более сложных специфических работах, как, например, стрижка аллей длинных наших, вот, которая требует определенной Да, компетенции, тогда это бывают подрядчики, которые работают на принципе тендеров, которые они выигрывают и, соответственно, мгм, получают этот заказ на какое-то количество ограниченное времени, год, два там и так далее. да. Ну, понятно, в принципе, он ответил на вопрос в общих чертах, потому что это был принцип, потому что огромная территория, и вот, Mais combien de personnes de la ville, de jardiniers, à peu près, quoi, vous Du pensez? département, oh, je dirais, il doit y avoir entre 20 et 30, Ну, je pense. Oui. в Et среднем, tout le наверное, reste, ce порядка sont, 20-30 садовников регулярно работают на мгм, территории, ouais. вот Parce que которые tout le reste, департамента. l'entretien des broderies, par exemple, c'est aussi une société qui intervient. Voilà, donc, Самшитовые изгороди, где самшитовые кружева — это другой тендер и другие да, частные подрядчики. мгм, et pour le potager, on pense que ce sera également une cogestion avec un chef jardinier agent du département. Et puis, pour la gestion au quotidien, la culture, la récolte des légumes, voilà, un prestataire extérieur. Для огорода мы также думаем о такой аналогичной экономической модели с руководителем, как бы художественным садовником, который будет от мгм, департамента чиновников, да, и имеющий как бы пост на работе департаментской службе, а те, кто будут заниматься постоянно урожаем, там, засадкой и так далее, это будет какой-то подрядчик частный. понятно. Ну, да, понятно, что такую территорию без привлечения подрядных организаций просто, ну, Oui, немыслимо. ça rétourne pas les Russes, effectivement, un territoire comme ça, sans avoir appel à des sociétés extérieures, c'est compliqué. Mhm. Да. Спасибо Le большое. sol n'est pas régulier. Mhm. Удачи, процветания. Вот, Merci beaucoup donc pour votre intervention да, et beaucoup de C'était un succès, plaisir. beaucoup de visiteurs et Ah beaucoup oui, de bonnes suites pour la restauration. да, merci beaucoup. до скорых встреч. Donc, à la semaine prochaine, Bonne fin de journée. chère Marisol. Vous avez un mot à dire sur la semaine prochaine? Non? On annonce après? Je vous enverrai les informations, mais déjà, je peux vous dire que nous allons parler de 3 jardins très différents. Le jardin de Brécy, du 17e, magnifique, en Normandie. Le potager de Valmer, qui est une recréation moderne dans une structure magnifique aussi. Et puis, nous passerons à des jardins contemporains, 3 projets très, très modernes qui nous seront présentés dans 3 villes différentes en France. Марисоль приглашает вас на следующую серию 3 конференций на следующей неделе. У нас будет очень интересная встреча с совершенно потрясающим огородом и итальянским садом, с другим очень интересным садом в Нормандии XVII века, редкой архитектуры. И потом Марисоль сказала, что она хочет представить нам современный подход к современному саду через нескольких гениальных современных архитекторов, о которых вы услышите от очень интересного докладчика. До следующей недели, дорогие слушатели и зрители. Спасибо вам. Спасибо, с нетерпением ждем встречи.